Альний заклад, станція юних техніків, був заснований 1 січня 1991 року. Станція юних техніків стала найулюбленішим місцем дітей селища Гірничого та найближчих районів міста. Тут вони набували основи майстерності та творчості в гуртках трасового автомоделювання, судномоделювання, ракетомоделювання, декоративно-ужиткового мистецтва інформатики та фототехніки. Педагогічний колектив Кіровградської міської станції юних техніків знаходиться у постійному пошуку нових форм та прийомів роботи. Які які сприяють зростанню творчого потенціалу дітей їх професійному самовизначенню. Доброго ранку, друзі! І до нас уже завітали наші гості. Сьогодні до нас прийшли Сергій Чуприна, це директор комунального закладу станції юних техніків Кіровоградської міської ради. Доброго дня вам, і Володимир Цись, начальник організаційно-масового відділу комунального закладу станції юних техніків. Доброе утро вам. Доброе утро. На самом деле, друзья, хочу пояснить, это одни из моих любимых гостей, потому что они всегда нам приносят не только подарки, но и хорошее настроение. Я знаю, что у вас вот набор идет да, в секцию. С 1 вересня распрощался набор угу. на гуртки и сексист коммунальный заклад сюд. Мы запрошиваем детей, пощитково технический спортивно-туристический, декоративно-ужитковый. Чем будут заниматься дети? Итак, от Маленький, теории к практике, да? да? <laughs> Посмотрим. Маленькие спортивно-техничные, это вырубы, угу. для таких делают дети 4-6 класса. Без посредника. В магазине купляется набор рекламу Детки при помощи руководителя гуртка теоретично, практично делают вырубки. Интересно. Есть такое... Тогда наши... Експонати приймають участь безпосередньо в виставках, конкурсах. Про виставки конкурси більше розповість Володимир Веневич, а ми запрошуємо дітей на гуртки до нас. Заняття безкоштовне. Ми знаходимось ми рядом з вами, вулиця Москва, 60. Хочу доповнити, що викладачі у нас базовий рівень чотири народні майстри України, один кандидат технічних наук безпосередньо перед тим. не прогадайте события, значит, вашему каналу мы презентуем оборих, чтобы всегда рады вас святать. Okay. О чем я говорил, господа? Давайте. Вот, Давайте. Вот, вот, о чем я говорил. Ангел Виктория Хамитова, керевник Гурка, Смирного Людмила Васильевна, чтобы каналу вам было счастье, Спасибо большое. Спасибо. Мы такой гарный оборих. Да, очень красиво. Наш да, красиво. Ты не что нам дарили уже маршру... на маршрутку, дарили уже, поэтому... Я, mm -hmm. между прочим, не маршрутку, ваш... я уточню, а вашу автомобиль, который привез... Похож на, света, на маршрутку. Это, да. <laughs> маршрутку <laughs> я сегодня буду презентовать, это... Буквально работа сделана, закончена была вчера. Увековечили мы 50-й маршрут, вот только, который но только нас... хотел об этом сказать, друзья. Это легендарная маршрут, маршрутное такси номер 50. С номера 50. 0, да. У меня слезы наворачиваются. Но... Ностальгия да. такая, друзья. Точная копия по чертежам. Это будет готовиться... Сейчас наша станция будет принимать, и наша делегация Кировоградская будет принимать выставки во Львове, в Будет Львив Scale Model Fest, фестиваль во Львове, это международный фестиваль, где запрошены моделисты со всего мира, и нас пригласили в нашу станцию тоже принимать, наши это деток. почетно. Вот проходил, я покажу, взял специально с собой такой призы, нам вручали это, мы участвовали 30-31 мая в этом году, в Киеве проходила выставка Киев Scale Model Fest. Это призеры, призерам вручали такие статуэтки. Кроме того, детям, это взрослые, а категориям вручали такие статуэтки, а детям вручали еще, кроме всего, там было очень много спонсоров, которые выпускают модели. По 10-15 по коробок каждому ребенку вручали. Очень много спонсоров. Была очень шикарная выставка в Киеве прошла. И значит из семи участников, которые были представлены от нашей станции юных техников в прошлом году, заняли призовые места. И получилось так, что туда везли одну коробку, оттуда 20 коробок. С То есть подарунок. Это прекрасно. Это Главное, что не наоборот. Да, значит, я хочу еще сказать такое, что сейчас в рамках набора на станцию Юных техников мы проводим выставки по нашим закладам Аспири. То есть просто. по средним школам. Нас приглашает дирекция школы, директора вот буквально завтра, в пятницу будет проходить выставка в пятой школе с 10 до 2, то есть... Чтобы намек, дети... намек такой. Да, то есть я думаю, что в школу можно будет попасть, это абсолютно бесплатные выставки, чтобы дети ознакомились, с чем они будут заниматься, и в то же время пришли к нам в кружки. Мы в прошлые года, когда делали, ну как агитацию проводили для записи учеников в наши кружки. Мы ходили просто по классам, рассказывали. Сейчас ну, мы посчитали, что это неэффективно, потому что э, результата не было. Но э, вот эти вот выставки, которые мы пробные делали в прошлом году, в школьный учебный год, э, то показали, что дети действительно, видя, что э, они будут делать, действительно начали приходить в кружки, записываться. И, э, пользуясь случаем, я хочу Пригласить к сотрудничеству директоров школ, да. чтобы приглашали нас, мы с удовольствием приедем. Причем выставка это обширная не только модели самолетов, автомобилей, бронетанковой техники, но это и прикладного искусства, это и бисероплетение, это и плетение соломкой, как вы видите, вот Абирик сделан. Да? Да. И тоже ПТМ-очка для младших детей у нас же в школе. то есть Ребенок, прежде чем это, он должен пройти почетково-техничное моделирование, то есть его там э, учат риторики, то есть у него уже вырабатывается риторика, он начинает резать правильно линию, потому что ребенок в первом, втором, третьем классе, до третьего класса он еще, откровенно говоря, э, ну что говорим, если даже некоторые взрослые не могут ровно линию отрезать, да? То есть Спасибо, это всему... что напомнили. Да, вы будете тренироваться сегодня. Буду тренироваться сегодня. Ну, я хочу сказать, что початково техничное моделирование. Сначала ребенок проходит, а потом уже определяется в кружки, которые более серьезные, которые делают... Э, вот у нас как раз сейчас проходит э, соревнование. У вас сегодня был анонс. Э, вчера открылись соревнования на, на, в аэропорту нашем, да? На базе летной, на базе академии. Базе летной академии, да? Вот э, наш руководитель кружка Семенюта Сергей Сергеевич принимает тоже участие со своими учениками. Uh -huh. э, они делают... Э, самолеты спортивные, радиоуправляемые, которые летают в радиусе даже 30 километров на радиоуправлении все такое прочее. Это проще. интересно. Есть... Развиток у вас есть. А скажите, пожалуйста, какие планы на майбутнее? Вот, что планируете? Расширение, кстати, вот я хочу сказать насчет расширения. Мы в прошлом году открыли Железнодорожный кружок это новый кружок, который вообще нету ни в Украине, ни в постсоветском пространстве. То есть, представьте, это где-то квадратов 20 комната, это будет полностью ландшафт, будет ходить поезд, электричество, все будет светиться и ночное время, дневное. То есть, все макет полностью каких-то городов. И мы решили сделать этот макет как времена года. То есть осень, зима, лето, весна и опять лето. То есть э, все это дети будут делать своими руками, ландшафты. Вот сейчас вот, э, мы ожидали, моделисты все ожидали Украины, э, журнал «Железная дорога в миниатюре». Там как раз есть исходники, с которых можно делать. Но, к сожалению, почему-то он у нас не вышел. гостини фирма не захотела, видно, с Украиной сотрудничать, хотя адрес в Украине был указан, что будет этот журнал. Ну, жаль, но это все можно делать своими руками, и я приглашаю в железнодорожный кружок, который я веду, тоже пользуясь случаем, попросить детей приходить к нам, пригласить, вернее, детей приходить к нам, заниматься моделизмом. Это тоже и моделизм, и дети будут знать и работу с паяльником, и электрика немножко в рамках 12 вольт там такой вот интересный круг. Я дополню Слава для значит, занятия у нас безкоштовные. Дети веками от 6 до 18 лет. Директора або батьки могут звертатись безпосредственно до нас на улице Мускова 60, або заходить на наш сайт. Вся наша информация выложена. Адрес нас, нашего uh, sud.kr. Очень простой, да, действительно очень просто и запоминается. Поэтому, дорогие директора, дорогие родители, дорогие дети, пожалуйста, приходите и делайте все своими руками. Действительно, это очень красиво. Вот я думаю, что скоро эту, этот маршрут, эту маршруточку нашу, где-то на аукционе за, за миллион долларов мы, думаю, продадим. Спасибо вам огромное, как всегда, интересная информация. Приходите, ну а мы вернемся после рекордов мира.